Это актуальное интервью в студии Петр Васильев. Здравствуйте. На прошлой неделе в Якутске завершился главный профессиональный конкурс в сфере образования «Учитель года». Названо имя победителя, который в следующем году будет защищать честь нашей республики уже на российском уровне. Об этом и других самых заметных событиях в сфере образования года уходящего мы поговорим с гостем студии Ниргуной Соколовой, министром образования и науки Республики Саха-Якутия. Ниргуна Афанасьевна, здравствуйте. Здравствуйте. Давайте с самого главного, что называется, с места в карьер. Как прошел конкурс «Учитель года», кто же все-таки победил? Да, традиционное мероприятие, наш республиканский конкурс «Учитель года». В этом году принимали участие 19 представителей улусов. К сожалению, 20-й не смог прилететь по погодным условиям, самолет не прибыл. Ну и вот таким образом 19 человек прошли все конкурсные испытания. Их было много, проходило 5 дней целых. Да, и мы подвели действительно результаты. Есть победители, есть абсолютный победитель, есть лауреаты, а также традиционно отметили лучших учителей по экспертным оценкам разных категорий. Допустим, второй год у нас в республике номинируются призы педагогических династий. Да. Значит, в жюри у нас, кроме экспертов-педагогов, методистов, да, участвует также и родительское сообщество. Школьники оценивают, и их номинации это тоже есть. Главное, я думаю, да, и даже есть студенты. То есть это не только профессиональное, да, но и общественное признание педагогического труда. Ну, наверное, нужно сказать про абсолютного победителя. Да. Я знаю, что там уникальный случай, преподаватель, который совмещает преподавание не совсем родственных дисциплин. Но при этом это действительно достойная кандидатура, которая стала абсолютным победителем. Юлия Мироновна, она представляет Чурапчинский улус, непосредственно Чурапчинскую гимназию. И большой подарок для родной школы она сделала, да, которая недавно отметила свою юбилейную дату. Ну и предстоит большая работа нашего Института развития образования, да, наших коллег из Чурапчи, школы непосредственно, да, для подготовки конкурсанта для участия на федеральном финале. Да, это большое мероприятие, где представители всех регионов страны проходят большой отбор, да, ну и практика показывает, в принципе, наши педагоги достойно представляют нашу республику. Я уверен, что и в этот раз будет то же самое славное продолжение традиции. Почему сказал уникальная? Она же преподаватель, учитель английского и китайского языков. Я вообще в своей практике впервые, наверное, встречаю преподавателей, которые два этих профиля совмещают, тем более в Чурапчинском районе. Ну, это прямо уникальный случай. Я считаю, что детям очень повезло. А более того, я скажу, что действительно английский, он является традиционным иностранным языком, который входит в программы школьные, да. Ну и последняя тенденция — это, конечно, выбор, значит, китайского языка нашими школами. Насколько я помню статистику, более 1500 школьников сейчас изучают китайский язык. Недавно вы слышали, наверное, что наша арктическая школа, которая есть международное направление, подписала соглашение с китайской школой, и будем развивать эти направления и здесь, в Якутске. Ну что ж, ногу со временем идем, что называется. Ниргуна Афанасьевна, большой фронт работ в этом году проделан в рамках строительства, капитального ремонта в школах нашей республики. О школе номер 40 и пристрое к школе номер 29, я думаю, слышали все. Вот еще раз коротко о них, о важности этих объектов и вообще, что было сделано в целом по всей республике. Действительно, строительство школ, капитальные ремонты — это вот очень важное мероприятие для того, чтобы обеспечивать качество и, самое главное, безопасность для наших обучающихся в период образовательного процесса. Мы рады, что руководство и республики, и страны поддерживает это направление. В основном строительство проводится за счет национального проекта сейчас уже вот «Молодежь и дети», «Семья», да, также значит, наши инвестиционные программы нашей республики. Отрадно, что имеется также поддержка в строительстве частных компаний, крупных недропользователей. Да? И я думаю, что эти направления у нас необходимо развивать. Насколько значит, мы мониторим, значит, по республике сейчас строится в разных этапах строительства 36 объектов системы образования. Да? Мы практически 90 даже, наверное, процентов планов этого года на открытие объектов школ, садиков, спортивных комплексов, да, доп. Образования уже практически выполнены. И вот
последние события предстоят к концу года. Наверное, тут долгожданное событие для маленького села Учугей в Аймяконском районе. Школа на 60 мест. Более того, мы знаем, что Учугей в этом году был подтоплен, да, наводнением. Поэтому вот это радостное событие при поддержке и руководства республики, и недропользователей, самое главное, муниципалитета, как раз-таки к финишной прямой, и 22 декабря школа будет открыта. Ну что ж, не может не радовать. Нургуна Афанасьевна, возвращаясь к 29-й школе, почему я так акцентирую на ней внимание, понятное дело, самая большая школа республики, школа номер 40, имени Михаила Ефимовича Николаева. Когда строился пристрой к школе номер 29, пристрой, как его, конечно, по документам он так называется, на самом деле это по факту практически второе здание школы, очень много инсинуаций, разговоров шло насчет того, что почему строят пристрой, а не дополнительные новые здания школ. Давайте объясним, что пристрой ничем не хуже полноценной школы. Более того, наименование определения объекта как пристрой, оно не соответствует этому определению, так скажем, да, потому что это действительно полноценные школы, в которых есть и столовая, и классы, да, и спортзал, и актовый зал. Да. То есть параллельно здесь у нас могут заниматься большое количество обучающихся и учебными занятиями, и внеаудиторными мероприятиями. Да. При этом это современные условия, красивый дизайн соответствующий, да, ну и бывает, что технологии. И самое главное, при строительстве сейчас школы полностью оснащены и оборудованием, и мебелью. Кинотеатр даже появляется. Я был вот в новой школе. Это совершенно новые масштабы образования. Ну что ж, я уверен, что в году наступающем еще больше таких объектов у нас появится. Говоря об инсинуациях, очень много разговоров, перетолков в этом году ходило по поводу приведения новых штатных расписаний в образовательных организациях в стандарты, в нормативы федерального законодательства. Можем ли мы сегодня какую-то точку над «и» поставить, говоря о том, как идет этот процесс? Действительно было много и таких объективных, да, оценок и критики. Мы действительно пришли уже к финальной части, когда мы уже практически утверждаем наше региональное модельное штатное расписание. Как я уже здесь в эфире рассказывала, значит, есть федеральное модельное штатное расписание, по которой вся страна уже имеет как рекомендации. Да? Соответственно, мы выстраиваем нашу, по согласованию с федеральными структурами, нашу модельную региональную штатное расписание, которое применимо к нашим условиям. Да? Здесь большая работа проведена по всем муниципалитетам. Это на уровне главы обязательно рассматривается у муниципального района либо городского округа. Да? Конечно же, здесь и управление образованием, и финансово-экономические блоки. Более того, и депутаты, и общественность там в том числе, значит, подключены. Показать, что это не чистой воды оптимизация, срезание этих штатных единиц и соответствующего финансирования, да, это объективная оценка той ситуации, которая сложилась на местах. А факторов много. Это и нормативное финансирование, и демографическая ситуация, да, значит, и принимаемые меры тоже разные. Да, более того, уже такой проект финальный нашего регионального модельного штатного расписания мы рассматривали на прошлой неделе с участием заместителей глав по соцвопросам, с начальниками управления финансовыми блоками, где мы представили уже окончательный вариант и по детским садам, и по школам. Да? При этом мы рассматриваем комплексно, это и государственные стандарты, это госбюджет, и муниципальные полномочия, да, это содержание этих объектов. Так? При этом, значит, считаем, что, в принципе, здесь учтены наши и территориальные особенности, ну, допустим, на примере того же костелянши, прачки, да, машиниста, которые стирают белье в детских садах. Так? Понимаем, что в российской модельно-штатном расписании их нету, да, ну, предполагается, что эти услуги оказываются в прачечных. Да, а у нас оно как данность, конечно же, эти сотрудники присутствуют, в селах нету прачечных. Да? Соответственно, эта услуга оказывается на месте. Так? Тем самым они у нас включены. При этом мы видим очень много централизации функций на муниципальном уровне, централизованные бухгалтерии, кадровые службы, автопарки. Да? В принципе, это в рамках эффективности деятельности должно быть поддержано. Соответственно, эти направления мы тоже учитываем. Да? При этом коллеги, рассматривая практику отдельных улусов, да, иногда и перенимает эту практику на свой уровень, да, как положительный опыт. Я считаю, почему бы муниципалитет в этом не поддерживать. Да? Ну и появляются новые штатные единицы, значит, методист,
Ну и перекосы там уже сказанных тоже, да, заместителей директоров и так далее, мы здесь более упорядочим. Более того, скажу, что сейчас в отдельных муниципалитетах данная работа уже практически проводится, при этом коллеги подходят объективно, я считаю, да, поэтому в первую очередь, да, сокращая вакантные должности, переводя с должности на должность, да, тем самым обеспечивая максимальную сохранность своих работников. Здесь важно, я думаю, подчеркнуть, что речь о приведении штатных единиц в нормативное состояние не идет только, грубо говоря, о том, что мы берем 5 единиц преподавателей географии, сокращаем до 3, а часы раскидываем между друг другом, правильно? В этом плане инсинуации было очень много всех разговоров. Да, было такое, что и закрываются там школы, да, нет, значит, здесь нужно говорить правду, да, такого не было, да. А по учителям нужно тоже отметить, что учительские ставки, их нагрузка педагогическая выстраивается по учебному плану, да, но не относится к штатному расписанию. Да? Поэтому, значит, говорить о том, что сокращают учителей, тут ни в коем случае. Миргуль Афанасьевна, давайте в заключение все-таки поговорим о хорошем, о приятном. Я понимаю, что темы сложные, о них тоже нужно говорить. Тем не менее, конец года близится, год у нас насыщенный и на федеральном, и на региональном уровнях. Это и год защитника Отечества в России, 80-летие Великой Победы, и год защитника Родины в Республике. Вот если брать все вот эти вот проекты, патриотическая направленность, как в этой связи закончился у нас учебный год, и как сфера образования себя определила в этом году? Действительно, я вспоминаю конец прошлого года, когда перед Александром Сергеевичем мы представили наш план 80-летия Победы в системе образования. Это 80 основных мероприятий, которые были выстроены вокруг памятных дат и великих сражений Великой Отечественной войны. Значит, были и традиционные наши мероприятия, которые являются базовым фундаментом, да, и они проводятся ежегодно. Это принципиальная позиция системности патриотического воспитания. Да. Также появились новые мероприятия и, значит, для участия в том числе наших школьников и студентов. Так. Значит, мы сейчас действительно подводим итоги. Буквально сегодня будет коллегия нашего министерства, где мы представим предварительные итоги исполнения плана 80-летия Победы. Более того, в рамках патриотического воспитания вчера мы рассматривали наше взаимодействие с движением первых. Да, когда мы говорим о том, что на истории Великой Победы, на подвигах наших участников специальной военной операции мы воспитываем наше подрастающее поколение. Да, значит, это вот из нового, то, что мы внесли в этот год, да, это, наверное, нужно отметить вальс Победы. Широкий охват, не только здесь в городе Якутске массовый, но и по всей республике. Да. Для нашего студенческого сообщества это фестиваль «Студенческая весна», когда вот, значит, победа, она звучала со сцен каждого колледжа и техникума, да. Ну и как завершающее республиканское мероприятие. Это посещение памятных, значит, мест в городах-героях при выездах в другие регионы. Да? Это организация профильных смен в летний отдых и оздоровление, да, значит, ну и организация выставок в этом направлении. Ну и, значит, из нового это было обсуждение, значит, значения, значит, Великой Отечественной войны, победы в Великой Отечественной войне, как раз-таки с молодым поколением. Да? Диалоги на равных, это разговоры о важном, уроки мужества. Но, значит, кроме того, мы провели большую конференцию республиканскую, где приняло участие более 1900 наших школьников. Практически в каждом муниципалитете обсудили подвиги своих прадедов, да, участников Великой Отечественной войны, подвиги участника специальной военной операции, да, и вклад тружеников тыла в Великую Победу. И эти исследования были проведены нашими школьниками. В День Героя
Отечества подвели уже республиканский этап данной конференции, приняло участие порядка 120 финалистов из всех практически улусов, да, и лучшие доклады будут представлены в конференции Никея Харды в январе 2026 года. Ну что ж, фронт работ действительно проделан большой, Нургуль Афанасьевна. Я уверен, что вашими руками, руками ваших коллег продолжим мы закладывать прочный фундамент нашего будущего. Я имею в виду воспитание подрастающего поколения. Спасибо, что пришли к нам в студию, ответили на наши вопросы. Это было актуальное интервью. До встречи.